Говорил вчера, что життю вашего друга Дмитра загрожує небезпека. В чем да, про это проявляется что это может Это очень опасно. Почему? Когда Дмитрия задержали, в общем-то, я уже через две недели узнал, уже знал, что таких доказательств никаких нету. И я подумал, что так как Сергей, он признал свою под давлением вину, то идеальный вариант устранить Дмитрия Павличенко, и тогда можно сына судить по первоначальным показаниям. Что відбувається сейчас, когда он за агратами? За Ну, тут можно сказать то, что такие я написал публикацию, что его жизнь угрожает опасность. Это было в апреле месяце прошлого года. А 9 августа его пытались задавить. Задушить, когда он в последний день, когда он находился на проходил психологическую экспертизу. На него напал сокамерник, пытался его задушить. Чисто чудом Дима выжил, но ему не предоставили ни адвоката, ни следователя, а дело замяли. И буквально две недели назад Дима сейчас находится в камере следственного изолятора для лиц, которые приговорены к пожизненному заключению. К нему пришла психолог тюремный. Стала с ним вести разные беседы. Он, я говорит, не понимаю, о чем мы говорим, но что-то вы меня так обхаживаете. Ну, я, говорит, боюсь, чтобы вы не покончили жизнь самоубийством. Я, говорит, вас не понял. Ну, вот смотрите, вот карточка ваша, красная полоса, это означает то, что вы склонны к суициду. Дима стал, как говорится, на уши ягодков. Вы уже это, что это загрозливые сигналы. Он возмутился, что же это такое? Я буду жаловаться, жалуйтесь. Он написал жалобу. Буквально следующий день к нему в камеру пришел какой-то мужчина в гражданском, принес карточку и говорит: "О чем говорит, вы жалуетесь? У вас это чистая карточка, никакой полосы, что вы склонны к суициду нету. Это опасный сигнал. Человек может, человеку могут повесить в камере. Но видите, карточка есть, красная полоса, он же склонен к суициду. Вот так вот получилось.